Всем салам. Я Киазима Маделяра, и я из Баку. Я буду сегодня исполнять песню «Океан Эльзы». Я узнала их с фильма «Брат 2». Там вот, э, эти саундтреки начались, и мне стало интересно, что это за группа вообще. Были, конечно, рассматривания фотографии. Разные концертные версии да. Очень многие познакомились э, с украинским языком через Океанель, в том числе и я. То есть он настолько ну, красивый, и плавно звучит у них в музыке, что такой вот очень такой пивучий, очень. Я заучивала, да, потому как поет э, Вакарчук по его произношению. Плюс я еще спрашивала вот у, у пару знакомых, которые находятся здесь, что правильно ли выговаривают текст. Я на самом деле очень не люблю, когда читают в жюри кто-то исполнять их песню. Но я все-таки рискнула. Я вообще на самом деле не думаю, что я когда-то смогу ее исполнить, и были в Киеве. И чуть-чуть а, сердце так бьется, мне даже даже жарко стало. Я надеюсь, что никакие нервы мне не помешают выступить именно хорошо и передать то, как я чувствую эту песню через себя. Чтобы Вакарчук повернулся и взял меня к себе в класс. Что ж ты я, что ж ты я не понимаешь, загори ты все втясно. Пред твоей все ясно. Да. Виною тебя и назавжди, пизно, не зажди, письмо Найти те и ней-те Лавам, паралирам пай, я налею себе, я налею тебе. Вина, охочишь из медо. Кто ты є, ты взяла мое життя? підтримати. Тільки я і ви. Спасибо большое. Спасибо. Здравствуйте. Ну, здесь мы, э, должен Слава спрашивать. должен вступить сразу. Да, что Так, а все. я ничего... А что мне говорят? Я кнопку натаскнул и все. А, Нет, ну, все. тебе может быть интересно, как зовут даму? Потому что понятно, что это я явно по... все не для нас Сережа, было сейчас. Сережа, я Сережа, я потом познакомлюсь. Вы откуда? Я из Азербайджана, Баку. А. Как вас зовут? Диляра. Диляра. Очень приятно, Дилярочка. Но... Смотрите, я скажу, скажу правду. Мне очень сложно слушать мои песни, когда их кто-то другой поет по разным причинам. И, и мне не понравилось, как вы спели. Не понравилось? Нет. Вот не понравилось. Вот знаете, что мне понравилось? Мне понравился ваш тембр голоса, который услышал в самом конце. Я подумал, что все, что вот вы спели, вот это вот петь не надо. Вот так вот. Но я знаю, я вот услышал, что у вас есть что-то в голосе, может быть, это сделает вас большой певицей. Вот я попробую это найти у вас. Спасибо. Я, я как у вас теперь уже ваш тренер, я так понимаю, никто не повернулся. Я вас, ну в пух и в прах могу раскритиковать за эту песню. Все неправильно было сделано, не надо было делать так. Но мы с вами потом об этом поговорим. Спасибо. Спасибо. Надеюсь, что все останутся целы. Это единственная песня, которую на украинском я знаю и которую я вам сейчас подпевал. Скажу честно. Мне не совсем понравилось действительно это прочтение, но я рад, что Слава на последних нотах смог разглядеть что-то, что, что не смогли разглядеть мы. Мне очень будет интересно э, посмотреть, что же он с вами сделает и, и как он вас слепит. Готовьтесь жалеть он вас не будет. Я всю песню смотрела на вас. На меня? Да. Но я же не видела <свят> Динару. Каждый <свят> из вас нашел для себя что-то новое, неповторимое, то, что хотелось услышать. Поздравляю, Поздравляю. вас. Да, спасибо большое. Ну, а я хочу... Я хочу сказать вам большое спасибо, что вы приехали из Азии, Барджана, и поете на украинском языке. Спасибо вам огромное. И мне было сложно, конечно, судить эту песню, потому что, во-первых, автор сидит возле нас, да, с нами, присутствует. И большое спасибо ему за эту потрясающую песню. Песня, да. Спасибо, Слава. Это, спасибо. Я считаю, спасибо. что одна из твоих самых лучших песен. Их у тебя много. Но это моя любимая лично. Мы вас поздравляем, безумно рады, что вы сегодня попали... Команду славы, спасибо. Вы можете вот спеть что-то свое народное, хотя бы Я могу куплетик. Сейчас исполнить. Да, можете, пожалуйста. <плодисменты> Спасибо большое. Молодец. Спасибо. От... Давайте его за руку. От... Спасибо. Вот. Вот это, вот это то, что ты услышал. Вот кого я ищу на голосе. Ура! Ты уехала? И отрывала перемогу, и убила Корсика. Это что? Это убийство. Хорошо. Все. Спасибо большое, спасибо. спасибо. Илья, раз, здравствуйте. здравствуйте. Здрасте, здрасте. <связывается> Меня Оля зовут. Очень приятно. Привет. А мне как Привет. приятно. Макарчук, по-моему, влюблен. <связывается> Я он... но так, он такой, <связывается> он такой конечно, что... нервы были очень сильные. А потом он взял, что ты здесь. <связывается> а -а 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 -а. татуровку татуировку рассматривал. Рассматривал. <связывается> Вы приехали сюда в голос из-за Макарчука? Можно так считать? <связывается> Ну, частично, да, можно так считать. А если бы кто-то другой повернулся, тогда бы вы, вы расстроились? Ну, в принципе, наверное, где-то да. Ну все, я, мы тогда еще увидимся с вами. Я вам желаю удачи. Спасибо. Это было очень искренне и необычно. Наступной недели. Останний шанс потрапты до команды «Голос Украины». Финальный раунд выбору на ослеп. Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала. Это что за подстава, Тамара? Сейчас. А что нельзя? Виды стыря к Не остается застрахованным никто. Признаюсь публично при всех. Я часто от музыки мою слезы. Остоточно кількість участников у командах під сумнівом. Шел шестой час. Слава вибирає сібіха конкурсанта. Слава! Ти що робиш? Ти кого упустил? Я хволіра вперти як бичок. Вибачте, я не напусну. Слава! Якось дуже висока планка в мене до цієї пісні. ЖМІ, слава, жмі, жмі! Безпека тренерів під загрозою. А можна охорону мені зараз, будь ласка, починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, Щоб рівно за тиждень, заспівати муні з усією країною.